Итак, всех приветствую. Приехали на плотину. Вот привез туристов, короче говоря. Ну, будешь туда сплавляться, нет? Да. Сплавляться будешь? С утра. Погода обалдеть. С утра поднимем туда, поднимем. Течение есть, гладь. Стой, надо будет. Сюда, все. Там на... Привет, турист! Вот местные жители, немцы, изъявили желание приехать сюда вот отдохнуть, соскучились по природе, течение небольшое есть. Черныш, иди сюда, Черныш, иди сюда, иди сюда. Тундровая собака, оленевода. Черныш! Да, он уже гоняет кого-то. Подрастающее поколение. Так, ну все, Колян. Так что звони заранее, заберу. Дня через 3-4, да, говоришь? Да. Ку-ку! Ку-ку! А потом я там, вон там, где все туда буду таскать, туда, наверху буду я тебя ждать. Не, зачем, я не надо лишнее, зачем, я, а я спущусь. Если мы туда пойдем, как на лодке сюда обратно приедем. А, можно, в принципе. Ну, смотри сам, потому что я туда не проеду. Ага. Там же грязь. Здесь более-менее на дорога нормальная. Подняться по дороге, таскать заранее. На ну, день раньше. Да нет, вот сюда при давай, пришвартуешься, да, вот так. Ну. У тебя ж весла есть? Весла есть. Ну и все, вон смотри. О, кстати, смотри, смотри, хариус. Смотри. Ты говоришь, нет. Хариус. Да. Ну здесь мало. Мало. Сетку, если поставили, ухо будет на завтра. Ну не знаю. Ну сейчас сделаем и потом что-то. Смотри, как хочешь. Попробую поставить для пробы. Главное, чтобы не забило. Вторую сетку с кольцами, блин, потерял дома. Не знаю, куда поставим. Так что смотри, да. Так, тебе надо развернуть. Ладно. Тебя в эфире выставлять в эфир? В эфир. В эфир. Куда? Ну, в эфир. На твой канал, что ли? Да. Поставь. Ну все, передавай всем привет своим. Угу. Вот, Коля. Как у тебя погоняло? Я не скажу. Не скажешь? Нет. Ладно, в общем. Колян. Да. Колян ненец, да? Да. Вот новые растут поколения. Да? Всем привет! Братвам привет! Так, помахай. Привет, скажи. Стесняется. Привет! А, привет, хорошо. Вот новый, смотри, заулыбался, все. Природа обалдеть. Да, прыгают там, смотри. На, здесь навряд ли. На той стороне. На той стороне можно переплыть, там поискать. Ну все, оставляю семейство здесь. И тихо-тихо уезжаю.